шума нету. Но что здесь, вот, за что ветер цепляется, блядь? За вот эту синюю и красную хуйню? Смотрите, ее там до такой степени мало. Ну, реально. А вот эти тогда нахера, блядь, и сделали? Ну, нахера их сделали? Нет, а понятно, что, ну, оно, блядь, до такой степени маленькое. А вот это сколько киловатт? How many киловатт? 2 киловатта. Один, да, то есть реально, да? Нет, там реальных 2 киловатта, просто при каком ветре? Это при 12-13 метрах.